Всем привет! Приехали с женой половить окуня. Она вот уже ловит. Первая пошла. Пойду я сейчас ловить. Сегодня на таком небольшом водоеме. Правда уже вечер. Уже не знаю, получится что поймать. Уже прям поздновато. Но как время появилось, так поехал. Раньше не получалось. Сегодня не так тепло, похолодало, еще и ветер. Кстати, поклевка была сразу с первого заброса. Похолодало, ветер боковой. Поэтому, чтобы меньше заморачиваться, отводной поводок. Да и дело к вечеру и так с клевом уже должно быть не очень. Но правда сразу с первого заброса была поклевка. Надеюсь, не случайно. И будут еще. Попробую туда. Есть. Есть. А у тебя как? А? Смотри. Это щука. Приехали окуня половить. Хочешь, подойди ближе? Покажу. Вот со второго заброса. Первая поклевка была, бросил в то же место. Поймал такую небольшую щучку. Но главное, поклевку подарила. Ну, конечно, отпустим, сфотографирую сначала только. Тогда продолжу рыбалку. Ну что, так вот быстро и получилось поймать первую рыбу. Вот приманка 3 дюйма на отводном. И щука взяла. Будем пробовать еще поймать. И все-таки хотелось бы еще и окуня поймать. Больше на этом месте не клюет. Не буду стоять. Пойду дальше. Времени мало. Скоро уже солнце начнет садиться. Вот и жена поймала. Тоже улов. С первой рыбой. Смеялся, а вот и сам поймал траву. Травы, конечно, здесь хватает. Прям много. Вот с отводным намного меньше цепляется. Была поклевка. Есть что-то хорошее. Опять щука. Вот так вот приехал половить окуня.
Клюет щука. Вторая, но небольшая опять. Чуть-чуть побольше, конечно, но все равно не тот размер. Но главное, клев есть какой-то, то хорошо. Ладно, не будем ее мучить. Пусть он тоже сначала сфотографирует для себя. Вот и вторую поймал рыбу. Опять щука. И снова небольшая. Но зато клюнула. Клевку подарила. А это самое главное. Поймать рыбу, подержать. Не сильно, конечно, я ехал, уже думал, что клевать будет, но все равно ехал. Хотелось половить, весь день занят был. Но все-таки уже вечером вот решил поехать, и не зря. Все-таки поймать получилось. Просто раз уж вечер поздно, ловлю по принципу, подошел в одно место, немного побросал, есть нету, пошел дальше. Долго не задерживаюсь на одном месте, времени мало. Какая активная будет, так клюнет. Нет, так нет. Ну и вот, таким способом уже две поймал. А сейчас еще по погоде как раз такой момент переломный. Завтра еще холоднее будет. Но несмотря на это, вот, две рыбы уже есть. Была поклевка. Была она без рыбы. Но поклевка была, значит, еще поклевывает рыба. И не совсем поздно. Тут дальше уже трава идет от берега уже. Нужно быстро выматывать, иначе зацепом трава. Ладно, поклевок больше здесь нет. Пойду на другое место. Пока еще есть время. Наверное, рыба уже больше не будет клевать. Пошел уже весь берег. Туда-обратно, больше поклевок нет. Уже, думаю, на камеру видно, что начинает темнеть. Поздно уже. Окуня так и не поймал. Но, в принципе, и понятно, в такое время ехать на рыбалку. Но вот, зато щука еще клевала. Две небольшие поймал. Еще поклевки были. Так что сегодня тоже не с нулем, с рыбой. Так что считаю, рыбалка удалась. Трава была. Зацеп. Рыбалка удалась, рыбу половил. А сейчас уже буду собираться
ехать домой. Подписывайтесь на канал. Кому понравилось видео, оценивайте. Пишите комментарии. Смотрите другие видео. Всем пока.